Приветствую! Сегодня сделаем разбор песни из кинофильма «Иван Васильевич меняет профессию». Песня называется «Звенит январская вьюга». Итак, разбор делаем в тональности фа диез минор. Петь я ее не буду, я сыграю вокальную партию на соло-гитаре, так как мне очень высоко петь. Итак, давайте я сыграю вступление, один куплет, припев, и этого достаточно, так как в песне 3 куплета и все играются одинаково. Итак, давайте сыграем и все будем разбирать. Приступим. Начинаем из вступления. Играем фа минор диез, то есть баре на втором ладу, 4, 5 на 4. Щипаем 6, 4, 3, 2. Затем си мажор ставим. Баре второй лад, 2, 3, 4 на 4. Щипаем 5, 4, 3, 2. Дальше. Играем по 3 струны, 5, 2 и 3. Пятая играет на втором ладу, 2, 3 на 4. Щипаем эти 3 струны. Затем на тон выше. Указательный палец у нас получается на 4. И 2, 3 на 6. И потом еще на полтона выше. 5 на 5 и 2, 3 на 7. Сначала. Дальше. Играем пятую и вторую струну. Пятая играет на 4, 2 на 5. Затем второе положение. Это же положение смещаем на тон ниже. 5 на 2, 2 на 3. И выходим на ля мажор. Щипаем вторую, третью, можем 4 и 5. 2, 3, 4 на втором ладу. Еще раз с этого места. Дальше. Играем вторую, третью. Вторую мы убираем из второго лада на 3. Третья осталась на втором. Затем обратно в аккорд ставим, щипаем. И на ми мажор. Играем 3 на 1, 4, 5 на 2. Щипаем 6, 4, 3 и 2. И выход на тему. Давайте попробуем сначала вступление медленно сыграть. Вот, и затем выходим на тему. Давайте разберем бой. Бой довольно-таки, в принципе, несложный, но его в темпе играть сложновато немножко. Давайте разбираем. Получается, играем вниз по всем струнам. Большим пальцем я не играю в этом бое. Играем вниз по всем струнам. Потом 2 маха. Затем вверх. И вниз заглушка. Заглушку мы можем делать как правой рукой, так и левой. Скорее левой, наверное. То есть приподнимаем немножко указательный палец. Ну и остальные пальцы немножко отрываем от струн, чтобы приглушился звук. Так, дальше пойдем. Струны у нас сейчас подняты. Играем вверх-вниз по глухим струнам.
Дальше. 2 раза вверх сначала. Затем играем вниз по басовым струнам. И потом громко по всем. Затем приподнимаем пальцы левой руки, играем вверх на глухом звуке. И получается 3 последних удара у нас глухих. Значит, вот такой бой. Если вам все-таки сложно играть, ну, в ритме, в темпе, вернее, это будет так, то можете сыграть другим боем, гораздо попроще. В принципе, тоже приемлемый бой. Но я старался как бы поближе к оригиналу, то есть и барабаны как-то передать эту всю атмосферу песни. Давайте разберем вот этот второй бой. То есть вниз, вверх, вниз заглушка. 2 раза вверх. Вниз заглушка и вверх. Вот такой бой получился у нас. Итак, пойдем дальше. Надеюсь, с боем все понятно. Значит, тема пошла. Аккорды все простые. Ре мажор, ля мажор. Дальше идем. 2-я строчка. Здесь мы на ля мажоре будем играть от 5-й струны вниз. И на до диез миноре. От 5-й до 2-й, первую мы не играем. То есть аккорд берем так: баре на 4-м ладу, 2-я на 5-м, 3-я, 4-я на 6-м. Затем на фа диез минор от 6-й до 2-й. И потом септаккорд, 2-ю ставим на 5-й лад. Тоже проводим до 2-й струны. И дальше уже и продолжаем боем играть. Давайте вот с ре мажора. Ну вот тут я сыграл боем немножко. То есть вверх-вниз, вверх. И дальше. Здесь будет маленькая пауза. Аккорд ре sus-2. Берем так как ре мажор, только средний палец убираем из 1-й струны, открываем ее. Вот такая маленькая пауза. От 4-й струны играем. Потом начинаем играть боем. И дальше идем на до диез мажор, баре на 4-м, 2-я, 3-я, 4-я на 6-м. Здесь играем 3 такта. И выход на припев, на фа диез минор. Здесь тоже все простые аккорды: фа диез минор, си минор, до диез и фа диез минор. Дальше фа диез минор, си мажор, ре мажор. Я аккорд ре мажор брал не в этом положении, в этой позиции взял, так как нам проще будет на до диез потом уходить. Аккорд берем так, как вот до диез мы брали, только баре на 5-м ладу. Вот. И дальше снова на 2-ю часть припева. И потом в последнюю строчку. Там слова идут: а потом не найдут никогда. Вот. Я сыграл это все ровненько. То есть как 1-й, так и 2-й куплет. А потом не найдут никогда. И затем пауза. И на следующий куплет мы выходим. Значит, пошли дальше. Мы сыграли 1-й куплет, припев. Затем сразу играем 2-й куплет с припевом. Затем 3-й куплет играем. Потом играем припев последний. Значит, опять-таки доходим до этого места. И там будет у нас на повторе пару аккордов. А потом не найдут никогда, никогда.
а потом не найдут никогда. Вот так. То есть получилось два аккорда: ре, до диез, ре, до диез, ре, до диез, и на фа диез минор мы играем два такта. И на последнем такте, на третьем, мы только сыграли вниз, дальше боем не играем. Вот, и на этом аккорде закончилась песня. Ну вот, вроде все мы с вами и разобрали. Песня красивая. Уверен, у вас все получится. Желаю вам творческих успехов. Спасибо, пока.